Начинается новый день. И машин. Ой, уже вытащила. Вот она. ЖКТ. Такая вот сыпучая штучка. Иногда всякие мысли приходят. Так вот берем. Главное забрасывать, не налипать. Выпить почти весь стакан воды. Ой, вот кажется, что вот если вот чихнешь на всю эту штучку, то это прекрасная сыпучая субстанция, очень красивая, рассыпется, и все вот так